на конкурс «Дети читают стихи для лабиринт.ру». Софья Демкина, 7 лет. Корней Чуковский. Радость. Рады, рады, рады светлые березы, и на них от радости вырастают розы. Рады, рады, рады темные осины, и на них от радости растут апельсины. То не дождь пошел из облака, и не град, то посыпался из облака виноград. И вороны над полями вдруг запели соловьями, и ручьи исподили, сладким медом потекли. Куры стали палами, лысые кудрявыми, даже мельница и та заплясала у моста. Так бегите же за мною на зеленые луга, где над синей рекой стала радуга дуга. Мы на радугу вскарабкаемся, поиграем в облаках, и оттуда вниз по радуге на салазках, на коньках.